группы, самая великая, наверное, панк-формация на протяжении последних там, или на протяжении всей истории русскоязычного рок-н-ролла. Мы поем с его разрешения песню, чтобы показать всем, что настоящее искусство, оно всегда актуально. Несмотря на засилие различных вульгарных и пошлых песенок в караоке-барах, несмотря на этот напал, исходящий поносными потоками с радиоэфиров, песни Егора живут, мы их поем. И сейчас вы увидите, друзья, даже кто впервые, а такие есть, слышит название группы «Гражданская оборона», будет нам подпевать. Спасибо, друзья, эта песня актуальна, эта песня своевременна. И поэтому мы исполняем, чтобы все понимали, что внутри себя нельзя держать никакую империю, нельзя держать внутри себя государство, и нельзя в себе внутри держать два разных совершенно понятия, совершенно два разных человека. Я хотел бы закончить свою дурацкую и нелепую старческую прагматическую речь поэтической овертюрой. Мне кажется, она будет уместна перед этой песней. Земля в объятиях спрекана, дышать каждым днем все труднее. Бьют нефтяные фонтаны на радость безумным плебеям. Патриции, марсовые детки плюют и сцут нам на плечи. Потом бросают монетки, на миг становится легче. Равенство минус братство, плюс справедливость дракона. Вот тебе, брат, государство, вот тебе, брат, законы. Радость для маленькой касты, мудрость слепой вороны. Вот тебе, брат, государство, вот тебе, брат, законы.